поколение рок-н-ролл. Мы пришли на закате века, по дорогам седым и ветхим, своевольно ломая вехи, метка племени на плече. Нам на старте даны билеты в забродившие воды леты, и прицепом идет по следу поколение палачей. Кровожадные эпохи слепок, и горластые они, и слепы, их амброзия плесень склепов, и большие у них чины. Но рожденные под присягой, на войне за чужие стяги, мы, подобно героям саги, на отвагу обречены. Обнаженных сердец кумиры не стояли по стойке смирно, не роняли ни меч, ни лиру, не стреляли из-за угла. Наше время идет на убыль, но любимых целуем в губы, и убожество слогом губим, разрушая его уклад. Подставляя друг другу плечи, без тоски о крестах полегче, мы не стонем, что время лечит, и не вязнем в чужой игре. Истребленные Бога ради, прорастаем Господней ратью. Не друзья, но родные братья. Нам предательство — смертный грех. Автостопом по бездорожью, наобум в темноте острожной, а повсюду все те же рожи, дармовые объедки жрут. Мы не ведаем страха смерти, и подавятся нами черти, словно солнце упрямо чертим предсказуемый свой маршрут. Под лицо посылаем нахер, им презрение лучший знахарь, все в строю, и последний снайпер, и последний артиллерист. Загораемся, только троньте, и на видимом гибнем фронте не прибавится в нашей роте, не по кайфу салагам риск. Поколение Стас Михайлов нам хоругвями зло махало, по наводке трусливо хаял, интернетом прикрытый тролль. Чуют сволочи все, попали, и не вытравишь нас напалмом. Прямо в небо идет по шпалам поколение рок-н-ролл! Раз, раз. Я палач, и расстрельная рота с давних пор для меня дом родной. Ох, нелегкая эта работа, с строем сомкнутым перед стеной. Я стреляю вам в душеньки с нами, может быть, я излишне жесток, ведь не все ж против нас, кто не с нами. Приговор же для вас лишь листок, что исписан стихами неровно. Мне за труд только пара монет. Я убью вас не больно, бескровно. Мне кровинушку лить мочи нет. А когда вы уже райский житель, только освободитесь от тел, вы Петру обо мне расскажите, и за что получили расстрел. Расскажите, как дышится, спится, как живется, стреляется мне. В колесе я последняя спица. Я палач. Я вас завтра к стене. Спасибо. Да. В последнее время слишком много было разговоров о предстоящем якобы конце света, поэтому в стихе о конце света. К поэту приходит муза, к соседу приходит белка. К нардепу приходит призрак, разграбленный им страны. На ветхих воротах рая корявая надпись «Welcome». Но рай завещали смерти, и все перед ней равны. Кому-то медвежий угол, кому-то весь мир на откуп, кому-то еще немного и самый последний круг. А мы выбираем правду, а мы выбираем водку, а мы выбираем нежность и небо в глазах подруг. С годами мы только крепче, хотя тяжелеет поступь, и выпито полцистерны за тех, кто ушел вперед. Кому-то большие сиськи, кому-то большого босса, а нам ничего не надо, и мы переходим вброд. И нам по колено море, и нам покоряться горы за то, что свободны руки и совестно им грести. Мы точно не опоздаем на самый последний скорый. Да только вот нет билетов, но боженька нас простит. Кого-то пугает плаха, кого-то пугает воля, но ты ничего не бойся, покуда моя рука твою согревает руку. И прячутся те, кто возле. А мы зажигаем звезды в созвездии дурака. Кому-то кино и немцы, кому-то постели кофе, кому-то огарки счастья, кому-то обрывки пут. Но каждый из нас по жизни стремится к своей Голгофе. И правила неизменны, идущий осилит путь. Кого-то купили оптом, кого-то столкнули лбами, а кто-то собрал бутылки и в землю зарыл топор. Я знаю тебя на ощупь. Я знаю тебя на память.
ты знаешь меня на вылет и можешь узнать в упор. Потомки рабов искусно себе выплетают узы из жалких клочков бумаги и строятся ты камней. К поэту приходит белка, к соседу приходит муза, к нардепу приходит совесть. А ты приходи ко мне. Я повеселее что-то прочту. Стёбное, можно сказать. Называется метросексуализм. Мадам, но мне уже не 20. Я ж не хватаю вас за там. Мне не пристало предаваться сперматоксическим мечтам. Я, слава богу, алданутый. Я тертый, битый воробей. Да что вы, право, футы, нуты, не прижимаю вас к себе. Подумаешь, чуток погладил, шутя, девятый ваш размер. Но утопать в объятиях бляди я не готов, как пионер. Итак, короче, Склифосовский, не улыбайтесь так хитро. Вы посмотрите философски на наши шалости в метро. Когда еще вас кто так ловко, хоть на чуть-чуть, хоть где-нибудь? Ну все, мой выход. Остановка. Вы дальше. Что ж, счастливый путь. Спасибо. Текст читается впервые, свежий, на сон грядущий. Однажды я усну и буду видеть сны, и вечность приглашу на самый белый танец. Однажды я усну на краешке весны, и, может быть, уйду, а может быть, останусь в пробелах и словах, что рвутся изнутри, сплетаясь в кружева, опутывая память. Неправда, что любовь не делится на три, что импульсы тепла рождает только пламя. Неважно, кто из нас кому и что прощал, бессмысленно страдать, сопротивляясь лени. Не Питер, не Москва, а Киевский причал внезапно стал для нас проекцией вселенной. Ты только не молчи, ты сердцем говори, как те, кто был до нас, боялись почему-то. Вокруг творится мир, и мы его творим, смакуя каждый вдох и каждую минуту. Раскаяния нет, и совесть не грызет за то, что мы детьми хорошими не стали. Смотрю в твои глаза, умытые грозой, лаская небеса, окутанные сталью. Родные и друзья уже не признают, но мы не отреклись от подлинной натуры. Любовью освящен суровый наш приют, и съемные углы милее отчих тюрем, где каждый арестант, он сам себе король, и подданный, и шут, но мы уже свободны. А я тебе дарю любовь и рок-н-ролл, и все свои стихи, и огненную воду. Куда бы мы ни шли, прекрасен каждый миг, и нам неведан страх, пускай не знаем броду. Однажды я усну в объятиях твоих и просто подожду тебя за поворотом. Значит, свой последний маленькое предуведомление. Сегодня 18-е, да? 22 числа будет ровно полгода, как с нами нет Юры Крыжановского. Вот Тараса Липальца нет давно. Вот, и я им посвящаю этот коротенький стих. Значит, эпиграф: Тарас Липальц Юрию Крыжановскому. Тебе у стенки стоять вторым. Запомни только, как я стою. Вот стих. Он мне столько остался должен, а теперь и просить не в жилу. Я бы дал ему много больше, когда бы жил он. Только жил бы поэт на свете, как достали, блин, похоронки. У стены стоять буду третьим, но промажут они, подонки. Спасибо. Вот, еще один текст почему-то захотелось прочитать. Последний мой сегодня. Старая сказка на новый лад. Не целуй меня, пока не пробьют часы 12. Мы витаем в облаках, и не нужно извиняться. Среди множества планет выбираем ту, что дальше. Братья есть, но братства нет. Потому мутит от фальши, извивается, дразня в тонких пальцах сигарета. Станут крысами друзья, тыквой новая карета. Будет фея с бодуна вместо грез читать морали.
А покуда пей до дна, вряд ли нам нальют в астрале. Будет новая страна тарахтеть по старым рельсам, да глазеть по сторонам, встанут в ряд кресты и кресла, кости с барского стола, вожделенные корыта, бабы, бабки, два ствола, сверху вывеска закрыта. Добрых дел переучет, кто кому и сколько должен, даже если припечет, мы задержимся подольше и досмотрим до конца, и не выдохнутся кони. На ладони два кольца, а карету мы угоним. Спасибо всем.